Первый герой России и легендарный ингушский летчик. В Москве бюст Сулумбека Асканова передали Центральному музею Великой Отечественной войны. Чувство долга и профессиональное мастерство. Главное управление МЧС награждает тех, для кого спасать людей – привычное дело. Лучший учитель русского языка в России родом из Ингушетии. Мастер-класс от педагога. Здравствуйте, это новости 24, в студии Ахмед Хашигульгов. Сегодня в Москве бюст героя России Сулумбека Асканова передали Центральному музею Великой Отечественной войны на Поклонной горе. Мероприятие приурочено ко Дню Героев Отечества, который отмечается 9 декабря. Асканов стал первым героем в новейшей истории России. Этого звания он был удостоен посмертно. Ценой своей жизни он спас жителя небольшого поселка в Липецкой области. О жизни и подвиге легендарного летчика. Репортаж Хади Адельбиевой. Полет в ночном небе – это чарующая картина Вселенной. Именно там понимаешь, что есть вечность и божественный мир. Слова Сулумбека Асканова. В юности он любил часами наблюдать, как взлетают и садятся самолеты. Асканов родился в сельском поселении Плиево во время войны 8 января 1943 года. У него было 9 братьев и сестер. Отец воевал на фронте. Сулумбек у нас самый спокойный ребенок. Он с малых лет он у нас учился хорошо. Отец не хотел, чтобы он в летную. Он все время рвался в летную. 8 человек на одно место было тогда. Очень, говорит, трудно было поступить. В 19 лет Асканов поступил в Катинское высшее авиационно-летное училище. Учебное заведение в то время уже было очень престижным. Во время войны 289 катинцев стали героями Советского Союза. Асканов окончил училище с отличием, а через 3 года стал заместителем командира эскадрильи учебной авиации. Далее повышения шли одно за другим. Сулумбек Асканов всегда сам испытывал новые самолеты. Он одним из первых в ВВС освоил истребитель 4-го поколения МиГ-29. Именно этот самолет в прошлом году стал новым символом аэропорта Магаз, который носит имя Сулумбека Асканова. 7 февраля 1992 года Асканов выполнял учебно-тренировочный полет на истребителе МиГ-29. В воздухе у него отказало навигационное оборудование. Асканов летел в сложных метеоусловиях при практически нулевой видимости. Когда самолет вышел из облаков, пилот увидел огни населенного пункта. По правилам он должен был катапультироваться. На это у него оставалось 2,5 минуты. Но Асканов принимает решение уводить машину от населенного пункта. На скорости сотни километров в час он смог увести самолет в сторону от жилых домов деревни Кизельки под Липецком. В возрасте 49 лет виртуозный пилот погиб за штурвалом истребителя. Уже через месяц он станет первым героем современной России. Это звание Асканову присвоят посмертно. 20 лет спустя мы туда поехали, показывали летчики, говорит, он выскочил с облаков, и под ним больница, там, село. И в это время у него был шанс катапультироваться. Но он не стал этого делать. В 2000 году в школе номер 2 в его родном Плиево основали музей славы. Один из залов посвящен памяти генерал-майора Сулумбека Асканова. Асканов говорил о том, что у него 3 любви – к народу, к семье, к самолету. Любовь Асканова к народу оказалась взаимной. Единственный музей, в котором полно представлена жизнь, служба и подвиг первого героя России. Ежегодно сюда приходит около 2000 учащихся и студентов. В День памяти здесь собираются его друзья, близкие, а также сослуживцы Сулумбека Асканова. Хади Адельбиева, Магомед Алмазов, Новости 24. В Главном управлении МЧС России по Республике Ингушетия прошло чествование победителей конкурса «Лучший по профессии». Журналисты, пожарные и спасатели республики получили заслуженные награды. На церемонии вручения побывала и Милана Хашигульгова. Пожарные и спасатели, корреспонденты, да и просто мужественные и благородные люди. В Главном управлении МЧС России в республике чествуют победителей конкурса «Лучше по профессии». За особый вклад в деле спасения человеческих жизней награждают сотрудников подразделений МЧС. Созвездие мужества, так назвали организаторы Всероссийский фестиваль безопасности и спасения людей.
Награждали победителей конкурса по различным номинациям: лучшее подразделение, профессиональное мастерство, журналистская работа, лучшая статья в печатных изданиях, лучшая информационная программа и фотоконкурс. Отметили тех, кто помогает донести до жителей республики важную информацию. За высокую гражданскую позицию, личное мужество при спасении людей наградили медалью МЧС России маршал Василий Чуйков, Исламбека Эльмурзиева и Макшарипа Албакова. Сидели дома, ждали ужина, почувствовался угарный запах, вышли, увидели, что крыша дома горит. Вместе с отцом, с матерью, с братом, с сестрой зашли в этот дом, где горело. Когда двери открыли, был сплошной дым. Короче, вытащили человека. За добросовестное исполнение должностных обязанностей, гражданского долга, мужество и самоотверженность, проявленные при спасении ребенка на пожаре в сельском поселении Нижние Очелки, поощрили личный состав первого отряда Федеральной противопожарной службы по Ингушетии. Я занялся по работе тушить пожар и проведение специальных работ. В это время Халхаев заметил, как забежал ребенок, он вытащил его. И все. Штормовое предупреждение, пожар или наводнение. Эти люди в опасной ситуации спасают не себя. Их долг проявить бесстрашие и отвагу ради других. Поэтому говорят, что в их рядах нет случайных людей. Милана Хашигульгова, Ильяс Дасхоев. Новости 24. Ежедневно в Москве Федеральным институтом развития образования при Министерстве образования и науки России проводится всероссийский мастер-класс учителей родных, включая русский языков. В этом году первое место заняла педагог из нашей республики. Подробности в сюжете Светланы Томовой. Мадина Ганишева преподает русский язык и литературу в средней общеобразовательной школе Али-Юрта, а учеников начальных классов обучает еще и ингушскому языку. Коллеги говорят, победы в конкурсе она достойна, как никто другой, ведь быть учителем для нее – образ жизни. Победа ее на конкурсе, то признание, которое она получила и среди высоких гостей, хозяев конкурса в Москве и в Государственной Думе, наша республика была представлена Мадиной Аюповной. Я считаю, что это не неожиданность. Надеюсь, во всяком случае, что это так. Это заслуженно. В школе Мадина Ганишева работает с 1999 года. За это время она выигрывала в различных конкурсах, носит звание почетного работника общего образования России. Ее выступление в финале мастер-класса произвело на членов жюри яркое впечатление. В своей творческой презентации Ганишева говорила не только о богатстве языков нашей страны, но и о традициях народов России, в том числе и ингушского, а также рассказала про национальные особенности. Конкурс был очень интересным. Вы знаете, это дорогого стоит, когда победителем этого конкурса объявили участницу от Республики Ингушетия. Сельское поселение Али-Юрт, Республика Ингушетия. Вы знаете, просто дух захватило. Конечно, я рада, что я смогла выиграть такого рода конкурс, всероссийский конкурс. Ученики Мадины отзываются о ней с большой теплотой, ведь профессия учителя несет в себе культурную и нравственную миссию. Я считаю, что наша учительница очень хороший человек, она замечательно объясняет, она пример для нас всех. Конечно, мы ее все уважаем, все ее любим, поддерживаем. Мы за ней очень рады. И хотели, чтобы она такие места заняла в каждом конкурсе. В Москве Мадина Ганишева представила на суд жюри 10-минутный видеоролик урока по ингушскому и русскому языку. Несмотря на занятость, Мадина Ганишева успевает уделить время еще одному любимому делу – творчеству. Она уже много лет пишет стихи. Где место взять для мести, для вражды? Его и для мечты едва отыщешь. Да, вместе смысла нет и нет нужды. И мы не будем мстить, мы будем выше. Успеть бы надевиться на цветок, нарадоваться на пчелу в полете. Для мести время не смогу найти, и вы, надеюсь, тоже не найдете. Забыть обиды, все, что ни на есть, смирить гордыню и отвинуть месть, и
с Богом в сердце через «не могу» прийти на помощь, даже и к врагу, чужой болью вновь переболеть и ненависть любовью одолеть. Светлана Томова, Резван Аушев. Новости 24. Уже 5-й год МЧС России проводит всероссийский фестиваль на тему обеспечения безопасности и спасения людей созвездия мужества. Это комплекс мероприятий призван объединить представителей силовых ведомств, журналистов, общественность в решении задачи повышения культуры и безопасности нашей жизни. Награждение победителей регионального этапа конкурса прошло в Пятигорске. По телефону из столицы СКФО наш корреспондент Бекхан Хашигульгов. Пятигорские подвели итоги Северокавказского регионального этапа Всероссийского фестиваля «Созвездие мужества». Среди лауреатов Тимур Боков, начальник управления по взаимодействию со СМИ при главе Ингушетии. Таким образом, отмечена его роль в создании первой в России системы оповещения населения при чрезвычайных ситуациях. Соглашение об этом было подписано с МЧС в сентябре. Следует отметить, что система оповещения при чрезвычайных ситуациях была представлена и на стенде НТК «Ингушетия» на недавнем форуме СМИ в Пятигорске. Там она вызвала большой интерес у гостей и участников форума. Бекхан Хашигульгов, Новости 24. Сотрудники Федеральной службы по контролю за оборотом наркотиков ежедневно проводят оперативно-розыскные мероприятия по выявлению и задержанию лиц, распространяющих наркотики. Очередной нарушитель закона задержан в Малгобеке. Руслан Албагачиев продолжит. Сотрудникам Федеральной службы по контролю за оборотом наркотиков по Ингушетии обнаружен очередной нарушитель закона. Во время оперативно-розыскных мероприятий в Малгобеке задержан житель республики, распространявший сильнодействующие психотропные наркотические средства, так называемые спайс. Потребление спайса вызывает сильные изменения в разуме психики человека, нарушается работа внутренних органов. Если в общих словах сказать, то потребление спайсов – это начало быстрой деградации личности. Потребители живут несколько месяцев, и самое лучшее для них – это он попадет в сумасшедший дом, а так в основном это летальный исход. Поэтому я убедительно прошу нашу молодежь вообще близко не связываться со спайсами и предупредить тех, кто начал завозить эту гадость на территории нашей республики, что вот уже только в последнее время нами возбуждено 5 уголовных дел в данной сфере. Из незаконного оборота изъято значительное количество синтетических наркотиков. У преступника было изъято в общей сложности около 36 грамм курительной смеси, которая, по словам сотрудников, предназначалась для продажи. Это вещество, по словам медиков, разрушительно воздействует на человеческий организм. По эффекту многократно превосходит то, что возникает от приема героина. Все чаще в республике погибают молодые люди в результате передозировки наркотиков. А по этому преступлению Следственный отдел управления ФСКН по городу Магаз возбудило уголовное дело по статье 228 «Незаконное приобретение, распространение и перевозка наркотических средств». Руслан Албагачиев, Резван Аушев, Новости 24. С наступлением холодов увеличивается риск дорожно-транспортных происшествий, и в это время года нужно быть предельно внимательным на дорогах. В связи с этим председатель Комитета промышленности, транспорта, связи и энергетики Республики Микаил Илезов провел совещание на тему готовности пассажирского автотранспорта к зимнему периоду. Мадина Албагачиева продолжит. Доехать на работу и попасть домой. Зимой транспортный вопрос возникает все чаще. Ему и посвятили очередное совещание с транспортниками. В начале совещания в Назране Микаил Илезов подчеркнул, что транспорт Ингуш-Автотранса осуществляет перевозки большей части жителей республики. И на предприятии лежит огромная ответственность за их безопасность. Поэтому необходимо приложить все усилия по ее обеспечению. Директор предприятия дал отчет о принятых мерах по подготовке автобусов и маршруток к зиме. В первую очередь были заменены летние шины на зимние. Почему это так важно? Водители, скорее всего, знают ответ. А пешеходы не все. Зимние шины обладают гораздо большей цепкостью с дорогой. Это гарантирует быстрое торможение машины при гололеде, а также уменьшается вероятность застрять в сугробе. Транспорт переведен на зимнее топливо, а для сотрудников и водителей ежедневно проводят инструктаж по технике безопасности на дорогах в зимний период. Об этом говорят в Ингуш-Автотрансе. Верить на слово представителям предприятия не стали. Комитет промышленности и транспорта проверил готовность машин к зиме. Транспортные средства Ингуш-Автотранса готовы полностью на 100%. И все транспортные средства, которые выходят на линию, они соответствуют требованиям, и полностью резина заменена, и техническое состояние соответствует для работы в условиях зимнего периода.
Те транспортные средства ГУП «Ингуш-Автотранс», которые не соответствуют, мы их просто не допустили на линию. Кроме основного вопроса, на совещании было сказано о необходимости обязательного наличия электронных билетов при иногородних перевозках. Весь транспорт должен быть оборудован ремнями безопасности, все такси должны быть желтого цвета. Кстати, в республике уже появились первые 30 автомобилей. И перевозчики, работающие нелегально, будут выведены из тени. Мадина Албагачиева, Рахман Цуров, Новости 24. И это были новости к этому часу. Спасибо за внимание. До свидания.